помню, ребенком с отцом рыбачить ходили. Выйдешь к озеру, простор и свобода. Тогда мне наша земля казалась такой великой и бескрайней. Сейчас я уверен, так и есть. Живописные пейзажи и чистейшие родники, многовековые леса и зеркальные озера, залитые солнцем луга и золотые поля. В такую красоту нельзя не влюбиться. Наш народ издревле селился у притоков Волги – Суре, Цивиле, Анише. А столицу республики основали на берегу Великой реки. Она нас объединяет с соседями. Мы вместе на Волге. Таким величием нельзя не восхищаться. История нашего края уходит вглубь веков. Древняя руническая письменность, этнические обряды, богатые традиции и культура. Перед мудростью наших предков нельзя не преклоняться. Сыновья и дочери Чувашии внесли свой вклад в победу, восстанавливали родину после войны, строили мирную и спокойную жизнь. Славными подвигами нашего народа нельзя не гордиться. Пусть по паспорту тебе 100 лет, но я знаю, что ты, как мать, всегда молода и прекрасна. Моя родина, наша с вами Чувашия. Знаете ли вы страну такую, древнюю и вечно молодую, где в лесу тетерева такую, словно песни сердца околдуют, где коль праздник от души ликуют, коль работа гору дай любую? Знаете ли вы такой народ, у которого 100 000 слов, у которого 100 000 песен и 100 000 вышивок цветет? Приезжайте к нам, и я готов это все проверить с вами вместе.